Искусство войны от легендарного военачальника Сунь Цзы – это самый известный древнекитайский трактат, посвященный военной стратегии и политике. Изложенные в нем наставления проверены многовековой практикой. Их использовали не только полководцы Древнего Китая, но и сейчас широко используют при обучении многих армий мира. Сегодня мудрые изречения Сунь Цзы помогут тем, кто участвует в войне России с Украиной. Однако искусство войны применяется во многих сферах, совершенно не связанных с армией, поскольку книга дает советы, как перехитрить своего противника, чтобы физическое противостояние оказалось вовсе ненужным. Поэтому положение трактата применяется в качестве советов для многих соревновательных мероприятий, используется в дипломатии, а также при ведении бизнеса. Итак, лучшие цитаты Сунь Цзы. Война – это великое дело для государства, это почва жизни и смерти, это путь существования и гибели. Одержать 100 побед в 100 битвах – это не вершина воинского искусства. Повергнуть врага без сражения – вот вершина. Самая лучшая война – разбить замыслы противника. На втором месте – разбить его союзы. На третьем месте – разбить его войска. Самое худшее – осаждать крепости. Правило ведения войны заключается в том, чтобы не полагаться на то, что противник не придет, а полагаться на то, с чем я могу его встретить. Не полагаться на то, что он не нападет, а полагаться на то, что я сделаю нападение на себя невозможным для него. Беды приходят тогда, когда люди в своей лени забывают заботиться о себе. Находясь близко, ждут далеких. Пребывая в полной силе, ждут утомленных, будучи сытыми, ждут голодных. Находясь в порядке, ждут беспорядка, находясь в спокойствии, ждут волнений. Действие мудрого состоит в том, чтобы уравновесить убытки и выгоду. Когда в неблагоприятных обстоятельствах будешь помнить о выгоде, а в благоприятных об убытках, вот тогда сможешь предупредить всяческие беды и неудачи. Государь не должен поднимать оружие из-за своего гнева. Полководец не должен вступать в бой из-за своей злобы. Двигаются тогда, когда это соответствует выгоде. Если это не соответствует выгоде, остаются на месте. Если противник явится в большом числе и в полном порядке, сначала захвати то, что ему дорого. Если захватишь, он будет послушен тебе. Ни одно государство не извлекло выгоды из длительной войны. Война любит победу и не любит продолжительности. Врага полного сил утоми, сытого сделай голодным, спокойного приведи в движение. Кто не хочет быть побежденным, обороняется, кто хочет победить, нападает. Неуязвимость в обороне, но возможность достичь победы только в нападении. Настоящая цель войны – мир. Готовность пожертвовать собой ради выполнения долга есть основа поддержания жизни. Не быть побежденным – это зависит от тебя. Одержишь ли ты победу – это зависит от врага. Побеждают, если знают, когда можно сражаться и когда нельзя. Побеждают, когда умеют пользоваться и большими, и малыми силами. Побеждают там, где высшие и низшие имеют одни и те же желания. Побеждают тогда, когда сами осторожны и выжидают неосторожности противника. Побеждают те, у кого полководец талантлив, а государь не руководит им. Стратегия без тактики – это самый медленный путь к победе. Тактика без стратегии – это просто суета перед поражением. Воины-победители сперва побеждают и только потом вступают в битву. Те же, что терпят поражение, сперва вступают в битву и только затем пытаются победить. Тот, кто знает, когда он может сражаться, а когда не может, будет победителем. Знай противника и знай себя, и ты будешь непобедим. В сражении одно лишь численное превосходство не дает преимущества. Не надо идти в атаку, опираясь только на голую военную мощь.
Атаковать нужно только тогда, когда нет другого выхода. Бывают дороги, по которым не идут, бывают армии, на которые не нападают, бывают крепости, из-за которых не борются, бывают местности, из-за которых не сражаются, бывают повеления государя, которых не выполняют. Избегание столкновений с большими силами свидетельствует не о трусости, а о мудрости, ибо принесение себя в жертву никогда и нигде не является преимуществом. Идти вперед туда, где не ждут, атаковать там, где не подготовились. Мощь – это умение применять тактику, сообразуясь с выгодой. Чем гениальнее ваш план, тем меньше людей будут с ним согласны. Сущность войны – обман. Искусный должен изображать неумелость. При готовности атаковать демонстрируй подчинение. Когда ты близок, кажись далеким. Но когда ты очень далеко, притворись, будто ты рядом. Сначала будь как невинная девушка, и противник откроет у себя дверь. Потом же будь как вырвавшийся заяц, и противник не успеет принять мер в защите. Если ты узнал, что у тебя появился шпион противника и следит за тобой, то обязательно воздействуй на него выгодой, введи его к себе и помести его у себя. Держи друзей близко к себе, а врагов еще ближе. Управлять многими – то же, что управлять немногими. Дело в организации. Если полководец разговаривает с солдатами ласково и учтиво, значит он потерял свое войско. Самое малое добро не оставляй без вознаграждения, и самое малое зло без наказания. Когда солдаты подвергаются смертельной опасности, они ничего не боятся. Когда у них нет выхода, они держатся крепко. Когда они заходят вглубь неприятельской земли, их ничто не удерживает. Когда ничего поделать нельзя, они дерутся. Можешь наступать – наступай. Не можешь наступать – обороняйся. Не можешь обороняться – беги. Не можешь бежать – сдавайся. Не можешь сдаваться – умри. Есть 6 типов злополучных армий: бегущая, распущенная, тонущая, разрушающаяся, беспорядочная и разгромленная. Эти 6 не от неба и земли, а от ошибок полководца. Полководец должен сам быть всегда спокоен и этим непроницаем для других. Он должен быть сам дисциплинирован и этим держать в порядке других. Он должен уметь вводить в заблуждение глаза и уши своих офицеров и солдат и не допускать, чтобы они что-либо знали. Он должен менять свои замыслы и изменять свои планы и не допускать, чтобы другие о них догадывались. Он должен менять свое место пребывания, выбирать себе окружные пути и не допускать, чтобы другие могли что-либо сообразить. Правителя можно сравнить с лодкой, а народ с водой. Вода может нести лодку, а может ее и опрокинуть. Полководец, понимающий войну, есть властитель судеб народа, есть хозяин безопасности государства. Незачем уничтожать врага, достаточно лишить его решимости вступить в бой. Убивает противника ярость, захватывает его богатство жадность. Беспорядок рождается из порядка, трусость рождается из храбрости, слабость рождается из силы. Порядок и беспорядок – это число, храбрость и трусость – это мощь, сила и слабость – это форма. Дурные качества и поступки человека зависят от него самого. Если не знаешь, каковы твои дети, посмотри на их друзей. Тот, кто правильно указывает на мои ошибки, мой учитель. Тот, кто правильно отмечает мои верные поступки, мой друг. Тот, кто мне льстит, мой враг. То, что происходило 1000 лет назад, непременно возвращается. Таково древнее постоянство.